Куда летний дик явится, а он чудесный врач. Там хныкать разонравится, там прекратится плач. Поставь сюда. Нет, туда. Осторожно, нет, сюда. Приступаем к обследованию больного. Инструмент. Сейчас проверим рефлексы. Дышите, не дышите. Дышите, не дышите. Так, все ясно. Оледенение сердца. Плачевное состояние. Доктор, а что это опасно? Очень, очень опасно. Где волшебное средство? Так, ты что достал? Так ведь змеиный яд от всего помогает. Ну, плакса, вакса, ну чего ей не хватает? Ёлку мне надо! Обычную ёлку к Новому году! Слух, мой сливых, мало толку! Без денег тут я глаза кручу! Хочу, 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 хочу я ёлку! Плесную новогоднюю хочу! Ёлки-палки, а я-то не догадался. Так это пустяки, миг сделаем. Эй, не смеяночка. Если ёлку хочешь, поливай своими слёзками. Рыдай, нам слёзки. Рыдай, давай, 6 ручьёв, можешь? Давай, лей. Все, перестала. А вот и елочка. Ура! Получилось! Не торопись радовать. Мы отучили плакать. А еще нужно лекарство для смеха. А вот и твой сундучок с хорошим настроением. Я тебе его возвращаю. Спасибо! Царевна смеется от счастья, от любви и людского участия. И тоска, и болезни проходят, коль друзья к нам на помощь приходят. Итак, ребята, праздник продолжается. Танцуем вместе с несмеянной. Пошли дальше, смотри. А это еще кто пожаловал на наш праздник? Все ясно. Праздник уже начался без меня. Почему меня забыли? Почему не пригласили? А я без приглашения пришла. Во-первых, здравствуйте. А во-вторых, кто вы такая? Как? Вы не знаете, кто я? Да вы же должны меня знать. Я же тоска зеленая.
тоска. Зачем же нам на новогоднем празднике тоска, да еще зеленая? Мы веселиться хотим, а не тосковать. У нас вон Несмеяна плачет в три ручья. А вы не знаете, почему она плачет? Да потому что ее хорошее настроение в моих руках. Что-то ты придумываешь? Оно вот здесь, в этом сундучке спрятано. Я его у царя Несмеяны украла. Счастье, счастье ни во что. Не соберется, не соломится, тем мы расскажем, что...